Летний лес задремал, задышал тишиной, он немного устал, распрощавшись с весной. Комарами звеня, этот сказочный лес снова манит меня простотою чудес. Шорох капель дождя, по навесу листвы, тропы старых бродяг за стеною травы, тихий плеск ручейка из сплетений кустов, а еще облака над поляной цветов. Возвращаюсь домой, позабыв о делах, только пахнет листвой, что осталось в стихах.